А это, это богема перевисила уже, уже прилично перевисила. Тут, тут еще одна гроночка, все маленькая. Не, ладно. Уже с хрустом, с латком мускат ну, перевисила. И что меня поражает в этой богеме, что куча лос и все пару грозей на куст. Я Виталий Владимирович указал, он на менять. Розтягувати. Ну, не знаю. Побачимо. Так, Богема сьогодні 6 вересня. Місяць перевисіла. Просто це просто щас спомнив за неї та думаю. та Там ящики місто є, піде до розових. Богема сьогодні 6 вересня. Так. Так, а це Таїс Карпушила. Мне эта форма еще изначально понравилась из-за муската. И по устойчивости. Так, якась козявка попалась. Так, чтобы почать. Мускат суперовый. Так, сегодня 6 вересня. Я таис срезаю полностью в отдельный ящичек. но ну, тут трошки хуже окрасилась. Но ну, я ради интереса возьму Ныжню Муската. Только более сочная ягода. Чем сварку, тут уже сока трошки меньше. Таис сегодня 6 выросня. Это нежность, нежность. Это с первого потока или с первого, второго Павловского. Это первый урожай, несколько роночек зацепилось, зацепилось у аж Там. Так, я сейчас возьму, попробую. Хрустящий мускат. Да, мускат тут действительно подтверждается. Классный мустак, мускат и хрустящая ягода. Срезаю нежность трошки поздновато, бачу лозы не вызрели, трошки тяжело ему цей урожай, но что есть, то есть. Будем посмотреть, несколько лоз нормальных, так что на тот год на плодоношение не будет. Нежно сегодня 6 сентября срезаю. Так, а это снежок, он правда уже тоже прилично перевысил. Там дальше не можешь показывать снежок сегодня. Сегодня 6 выросня. Ну вот такая вот красота. Ну, мелкие уже заизюмились ягодки. А крупнейшие вроде ничего. Снежок 6 выросня. Там дальше, там вообще один изюм остался.